Знаете, вся прелесть бега, что можно тренироваться в любую погоду. В дождь, в снег, в бурю. И я вам больше скажу, чем хуже погода, тем больше удовольствия. Сразу, может быть, нет, но после минут 10 тренировки удовольствие увеличивается. А после как приходите домой, получаете самый чистый кайф. Поэтому советую всем попробовать.